Это удивительный мир. Мы любим его величие и непостоянство. Любуемся его прекрасными берегами, бескрайними просторами, играющими на солнце лучами. Это вдохновение. Стихия будет художника в каждом человеке. В каждом из нас это море свое, собственное. Мы знакомимся в раннем детстве и вдохновляемся им всю жизнь. Это море наших предков и потомков. Любуясь, мы обязаны сделать так, чтобы этот источник счастья был вечным. Сказка совсем рядом. Боже, как чудно, когда звезды отражаются в морской глади. Они, как изумруды, топазы, яхонты, сыплются на бескрайние просторы, как будто небо любуется своим отражением в зеркале океана вдохновения, творчества и сказки. On peut dire que tout le festival sous-marin sont liés avec le nom de Daniel Mercier, qui est le père et le fondateur du festival le plus célèbre dans le monde entier. Et nous ne sommes pas l'exception. L'idée d'organiser chaque année le festival sous-marin d'enfants à la base du club d'enfants de l'image sous-marine à Kharkiv est née grâce à l'assistance et à l'aide de Daniel Mercier. Déjà la deuxième fois que le festival d'enfants des images sous-marines Je vais à Vada ouvre ses portes au mois de mai dans une ville ukrainienne, Kharkiv. C'est une ville qui se distingue par son accueil chaleureux et inoubliable. Des centaines de garçons et de filles prennent part au festival Je vais à Vada. Ils présentent pour le concours leurs photos sous-marines et leurs images. Participent à la compétition de la prise des photos dans la piscine, visitent les expositions, et reçoivent un grand plaisir des films sous-marins. Les plus petits futurs photographes et les divers les plus courageux participent au festival. Ils n'apprennent qu'à marcher. Certains n'ont qu'une année. Mais avec les parents et les professeurs expérimentés, ils font les études selon le programme spécial dans la piscine. Un jour, ils seront des membres du Club Delta. Ils participeront aux plongées intéressantes, prendront les photos sous-marines et présenteront leurs travaux au festival. Le principal est que les enfants ont la possibilité de communiquer et de faire la connaissance de personnes très intéressantes. Parmi les hôtes du festival sont le président du festival de l'image sous-marine Daniel Mercier et l'opérateur et le peintre sous-marin André Laban. André Laban non seulement présente pour l'exposition ses tableaux, mais aussi il prend une part active à la compétition de la prise de photos sous-marines. Il n'est que le modèle pour les enfants.
mais aussi il peint ses tableaux sous-marins. Bien sûr, la communication avec ces gens formidables est une grande fête pour les enfants. Et aussi, c'est une leçon importante de l'attitude active envers la vie. Thank you.
— это удивительный мир. Мы любим его величие и непостоянство, любуемся его прекрасными берегами, бескрайними просторами, играющими на солнце лучами. Это вдохновение. Стихия будет художника в каждом человеке. В каждом из нас это море свое, собственное. Мы знакомимся в раннем детстве и вдохновляемся им всю жизнь. Это море наших предков и потомков. Любуясь, мы обязаны сделать так, чтобы этот источник счастья был вечным. Сказка совсем рядом. Боже, как чудно, когда звезды отражаются в морской глади. Они, как изумруды, топазы, яхонты, сыплются на бескрайние просторы, как будто небо любуется своим отражением в зеркале океана вдохновения, творчества и сказки. Наверное, все подводные фестивали мира связаны с именем Даниэля Мерсье, одного из первых акванавтов планеты, отцом и основателем самого первого и самого известного всемирного фестиваля. И мы не исключение. Именно благодаря содействию и большой помощи Даниэля Мерсье и родилась идея проводить на базе Харьковского детского клуба подводной фотографии и дайвинга «Дельта» ежегодные детские подводные фестивали. Уже 2 года подряд теплыми майскими днями сухопутный украинский город Харьков, где вблизи нет ни моря, ни океана, приходит большой подводный праздник. Открывается детский фестиваль подводных изображений «Живая вода». Сотни мальчиков и девочек принимают участие в фестивале «Живая вода». Они представляют на конкурс свои подводные фотографии, рисунки, композиции. Участвуют в соревнованиях по подводному фотографированию в бассейне, посещают выставки, получают огромное удовольствие от просмотра фильмов на подводную тему. В фестивале участвуют и самые маленькие будущие подводные фотографы и отважные дайверы. Пока они только учатся ходить, некоторым из них нет еще и года, но старый Нептун уже ждет с нетерпением, чтобы открыть им мир, полный тайн и чудес. Когда-нибудь в будущем они станут членами клуба «Дельта» и сами будут принимать участие в интересных погружениях под воду, фотографировать и представлять свои работы на фестивале. А главное, ребята много общаются между собой и знакомятся с очень интересными людьми. Так, среди самых почетных гостей фестиваля отец фестивалей Даниэль Мерсье. Известный подводный оператор и художник Андре Лабан. Андре Лабан не только привозит и демонстрирует свои удивительные подводные картины,
но и очень активно принимает участие в соревнованиях по подводному фотографированию. Выступает в качестве модели и даже пишет под водой в бассейне подводные картины. Конечно, для мальчишек и девчонок само общение с такими замечательными, заслуженными людьми является большим праздником и большим уроком жизнелюбия и активного отношения к жизни.